Вы знаете, как меня зовут, я не буду представляться, я хорошо знаю вас. Вы впервые почтили своим участием наш турнир. Это второй турнир из разряда нашего большого шлема Уникортовска. Я хотел бы задать вам несколько вопросов. Второй. Первый вопрос. Что вы пожелали этому турниру, чтобы он был Хотя он только начал, чтобы был, был более интересен, что бы вы пожелали организаторам, может быть предложили что-то. Я с удовольствием выслушаю ваше мнение. Значит нужно, мы уже говорили, нужно, чтобы был стимул, смешанные пары, это обязательно. Раз, запомним и притворим жизнь. И естественно побольше нормальных людей на этом турнире, не обязательно профессионалов, но я имею в виду любителей, кто всегда много, чтобы было как можно больше приглашенных. Как? вы считаете, вот этот микс вместе с э, тренерами удается или лучше, чтобы вы играли приватно? Не, ну Миссис? можно по-разному. По можно попробовать, в общем-то, и и, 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 и так, и так. Ну, наверное, было бы интересно, если бы, так, вот, допустим, как мы с Мстином и по аппаратам Зубков с кем-то То, есть, То, со своим же самое. То есть приват. Да, именно такие. Чтобы... Это... Два. Что на таком турнире, как этот, вы считаете, необходимым еще было бы задействовано? Ну, я думаю, что, во-первых, нужно провлечь перед этим спонсоров, перед началом турнира. Дети действительно спонсоры могли принять участие в приобретении призов. А у нас есть вступительный взнос, вы просто о нем не знаете. Просто просили, но я действительно просто редко бываю в Харькове. Еще один вопрос к вам. Вот скажите, на банкет вы придете один или с дамой? С дамой. Прекрасно. Еще один вопрос. В каком костюме вы будете на банкете? Ну, э, без бабочки, но, э, по крайней мере, в белый белые с Но не сплошный. претенциозно? Нет, ну без голых женщин. Хорошо. Я желаю вам удачи. Спасибо. До я новых думаю, встреч да, на нашем Я думаю, что в следующем этапе кубрище. я обязательно буду со и буду готовиться. Спасибо.